Он пришел из Широкина и был начальником штаба Батена «Донбасс». Нагружен буквально в конце 2016 -го года уволился, то есть закончился контракт. И он вместо того, чтобы заниматься торговлей, вместо того, чтобы заниматься своей семьей, он сейчас фактически с товарищами организовывает второй фронт. А, ну, я думаю, что он сам лучше об этом расскажет. Цели и задачи по Сергея будут вас ну, бывает, так стало, все